маленький старательный веер. Когда маленький старательный веер, который до этого просто валялся на дне ящика в полтяном шкафу, положили в пляжную сумку и принесли в ней на берег моря, он понял, его ждут великие дела. «Ну, теперь все точно узнают, на что я способен», – ликовал маленький старательный веер. Но, поликовав немножко, он призадумался, а призадумавшись, понял, что работа, предстоящая ему, скорее всего, не посильна для такого маленького, пусть даже и старательного веера. Повсюду, куда хватало глаз, простирался горячий белый песок, чуть ли не дымившийся под нещадно палящим солнцем, и ни единого дуновения ветерка не доносилось с моря. «Ох, не справится мне!» — сразу же и отчаялся маленький старательный веер. «У меня же никаких сил не хватит на то, чтобы поворотить эту жару!» даже если мною будут махать без остановки. Впрочем, им уже давно махали, так что пора было прекращать отчаиваться и как следует браться за работу. Маленький старательный веер так и сделал, распростал крылышки и замахал ими с немыслимой скоростью. Пляж просто поплыл у него перед глазами. Сначала, конечно, никто долго ничего не замечал, и маленький старательный веер уже начал терять веру в себя. Оно и понятно, кому же нравится зря тратить силы. А тем более, если ты всего-навсего маленький старательный веер, и тебя заведомо недостаточно для того, чтобы охладить такой огромный пляж с несколькими тысячами отдыхающих. Но тут, совершенно внезапно, когда маленький старательный веер уже решил сдаться, кто-то поблизости от него спросил, откуда это идет такая приятная прохлада? От моего веера, послышалось в ответ, и тогда... Маленький старательный веер сдаваться не стал, а наоборот, приободрился и еще приналег на крылышки. Кажется, у него все-таки что-то получалось. Ему самому было невыносимо жарко, но он постарался не думать об этом, а принялся наоборот думать о северном полюсе, о ледяном безмолвии, бескрайних снегах и прекрасном северном сиянии. Когда маленький старательный веер опомнился, то увидел, что вокруг собираются отдыхающие нежесть под легкими струями ветерка, которые он сотворял. Люди с благодарностью смотрели на него, удивляясь тому, как такой малыш мог давать столько прохлады. А малыш поднажал еще немножко и опять унесся мыслями на крайний север. По крайнему северу разгуливали олени, бегали песцы и сновали из юрты в юрту, одетые в Михайские мосы. В следующий раз он очнулся от того, что неподалеку кто-то чихнул. Бросив взгляд в сторону чихнувшего, маленький старательный веер услышал. «Тут совершенно невыносимый сквозняк. Давай-ка поменяем место». Маленькому старательному вееру было недосуг думать о таких пустяках, как сквозняк. И, изнемогая от усталости, он постарался, по крайней мере, сохранить ту скорость, которой достиг. Но неожиданно у него открылось второе дыхание. А когда у нас открывается второе дыхание, нас подчас просто не удержать. Крылышки маленького старательного веера замелькали с такой быстротой, что он не только не видел и не слышал ничего, его уже самого-то перестало быть видно. Между тем у отдыхающих давно уже зуб на зуб не попадал, и некоторые из них даже принялись натягивать на себя все, что нашлось под рукой. Пляжные халаты и полотенца, пляжные шляпы и шлепанцы. Если бы маленький старательный веер видел это, он бы, может быть, о чем-нибудь и задумался, но он, как уже сказано, ничего не видел – а значит, и не задумывался. Ледяным ветром пригнал на пляж тяжелые темные тучи, которые принесли с собой дождь. Спрятавшись под грибками, отдыхающие жались друг к другу и смотрели на огромные пузыри в лужах на песке. А когда спустя немного времени над пляжем пошел снег, и море начало затягиваться тоненькой корочкой льда, отдыхающие в панике стали покидать пляж. Надо же было уйти задолго до того, как на песке образуются снежные сугробы. По пути отдыхающие разражались проклятиями в адрес ледяной стужи. Но и этих проклятий не слышал маленький старательный веер. Все убыстряя и убыстряя скорость своих крылышек под стремительный бег оленьих упряжек с колокольчиками. Но вдруг, словно сквозь сон, донеслось до него. Маленький старательный веер. Да вы что, с ума сошли? Прекратите устраивать зиму в разгар пляжного сезона. Тут маленький старательный ветер огляделся по сторонам и не увидел ничего, кроме снежных сопок на много километров окрест. Он в ужасе остановился на полной скорости, и тепло начало возвращаться в мир. Несколько часов ушло на то, чтобы на пляже стали появляться первые отдыхающие. Они с опаской смотрели на маленький старательный веер и располагались на песке подальше от него. «Не бойтесь, дорогие отдыхающие!» — крикнул им маленький старательный веер. «Я ведь правда ненарочно вам весь отдых испортил!» Я просто не рассчитал своих колоссальных сил. Только отдыхающие все равно держались на почтительном расстоянии и на всякий случай строили вокруг себя высокие заграждения из песка. Конец.